О, всем привет. Так, мы начинаем прямой эфир. Эфир сохранен на 24 часа. Сегодня будем разговаривать. Привет, Нина, привет. Будем разговаривать с кандидатом в депутаты, с моим другом. Вот он сидит, Андрей. Вот. Всем привет. Всем привет. Это, наверное, единственный кандидат, который не хочет, чтобы его называли на «вы» и как бы говорит, что лучше Андрей. Поэтому вот мы сегодня проведем такой мини-диалог для того, чтобы и вы поняли, что человек с народа. Я сейчас сижу у него дома, как бы человек открытый и так далее. Привет. Так вот, первый вопрос, что конкретно меня волнует. Мы с вами, в принципе, практически соседи, живем там на разных улицах. В одном, скажем так, квартале, чуть-чуть на разных улицах. Вот у нас тут на районе проблемы с дорогами. С дорогами, хотя многие говорят по документам, что эти дороги здесь есть, а по факту дорог нет. И, скорее всего, они были подсыпаны своими силами. Мне кажется, что уже все почти на нашей горе, на соседних горках знают, что подсыпать и градировать бессмысленно, потому что этого хватает всего лишь на сезон. Жители сами сыпят, администрация иногда вспоминает о нас и подсыпает. И, соответственно, я вижу одно простое решение. Надо сделать проект на каждую горную улицу, который запланирует, сразу в котором будет запланирована ливневка в бетонном исполнении и, соответственно, покрытие из бетона или асфальта, в зависимости от условий. А если я не ошибаюсь, нельзя же, самому, по-моему? Нельзя. То есть, если ты делаешь где-то, допустим, капитальное строительство, на это должно быть вообще разрешение на разрытие, если ты ливневку делаешь. Угу. Если у тебя есть проект, ты всегда можешь прийти к соседу, который не хочет, чтобы у него, допустим, под заездом шла ливневка, прийти и сказать: уважаемый сосед, вот у тебя тут проект, по проекту должна быть ливневка, давай сейчас раскопаем сами, соединим силы, или администрация приедет, раскопает, если у нее это будет стоять в проекте. Самое главное, будет нормативный документ, который заставит всех следовать правилам. Ливневки все будут объединены вместе. И если, допустим, в этом году нет в планах асфальтирования или бетонирования, то вы можете сами подсыпать что-то, или администрация подсыпет. Главное, что ливневка не даст этому всему стекать с горы. Получается какой-то замкнутый круг. То есть администрация этого не делает, и самим тоже это делать нельзя. По проекту, да, по проекту. У нас есть ответ по нашей горе, по Титовой и Березовой. Ответ такой, что вы сами не можете делать проектирование. Мы у них просили в прошлом году: дайте нам технические условия, мы сделаем сами, закажем по-соседски, соединим финансы, топосъемку сделаем, потом закажем проект в тереме. Но нам сказали: нет, это не ваше дело, проект должен делать исключительно администрация. Более того, почему нужен проект? По проекту можно получить краевое софинансирование. То есть, если у вас есть проект, вы можете ходатайствовать перед краем о том, чтобы по программам краевым в наш скудный городской бюджет выделялись деньги и, допустим, поквартально делать асфальтирование горных улиц, потому что по факту только бетон и, может быть, в меньшей степени асфальт на наших улицах будет держаться. Щебень, понятное дело, даже если есть ливневка, он все равно будет как-то скатываться, смываться. То есть проект — это решение проблем и с финансами. Его никто не делает пока. А его не делают, потому что нам отвечают, что, во-первых, денег на проект нет. Как нету, если там, сколько, когда мы вчера брали интервью, и там было сказано, сколько денег выделяется под финансирование, под всякие под бакинку, там они под 70 миллионов выделяют, а в черте города, вот она, грубо говоря, наша гора, и это не только наша, там, Чепурковая гора, там остальные горы, там вообще люди как живут, когда зимой еще чуть подморозит, там люди, просто реально ползают на карачках. Да, у всех на карачках ползают. Значит, я могу только сказать факты. В 2018 году нам сообщили, что стоимость проекта на Титова и
будет 850 метров, стоимость проекта будет составлять 3,5 миллиона рублей. 300 лимонов, чтобы просто гору. Подожди, это и не самое интересное. Самое интересное следующее, что мы в прошлом году получили коммерческое предложение от Терема, и в нем стоимость проектирования составляет 1 250 000. А понимаешь разницу? Это, знаете, вот и все. Ответ на вопрос, почему у них нет денег. Я раньше играл в КВН Да. и как бы просматривал много игр. И в одной из игр, не вспомню, какая команда на разминке задавала вопрос. Говорит, из Москвы в Сочи на Олимпиаду было отправлено 5 миллиардов долларов по трубе. А в Сочи пришло всего $1 миллиард. Назовите фамилии тех, кто сидит в трубе. Так и у нас здесь так получается. Но за 3 миллиона, дайте мне сейчас триллиона, я каждую бабушку буду сопровождать туда-обратно. Вы что, грубо говоря, там надо что? Там нужен проект, составить проект, там нужны ливневки, там нужно просто... трубы подкопать, наверное, там нужны какие-то решетки. Это только проектирование. На самом деле не все так просто, как мне кажется. Нужно делать топосъемку, которые все устарели, эти топосъемки. Нужно, соответственно, проходить экспертизу. То есть там есть определенные этапы, и они достаточно емкие по времени и, возможно, затратные по человеку часам, но все равно, мне кажется, разница 1 250 000 и 3,5 миллиона, это большая разница. Деньги закладываются в бюджет, интересно? Хороший вопрос, но не мне, а, наверное, действующим депутатам. Дело в том, что мы 3 года подряд просим у действующего депутата по 2-му избирательному округу заложить деньги в бюджет. Второй это наш, да? Наш, да. Это от Пролетарской до Жлобы и вот со стороны Ленина все, что в гору. Если очень грубо говоря. И суть в том, что мы каждый год просим заложить по 3,5 миллиона, потом в прошлом году нам сказали, что стоимость проекта выросла до 4 миллионов 700. То есть каждый год стоимость проектирования растет. Мы просим все больше и больше заложить денег в проект. А цифры нам озвучивает управление ЖКХ горячего ключа. И каждый раз нам отвечают, да, конечно, попробуем заложить это в бюджет следующего года. И потом мы через какое-то время узнаем, что не получилось, не смогла я, не заложили. В принципе, давайте так. Этот ответ вы дали развернутый, я думаю, большинство, кто посмотрит. Им всем интересно, как это делается. Да. Так как по факту вы не можете сказать, что заложены деньги в бюджет или нет. Нет, мы знаем точно, что не заложено. Да, когда депутатом станете, через год здесь соберемся, скажете. Теперь вопрос по молодежи. Вот действительно многих волнует. Почему нету ничего? Было высшее образование, нету теперь высшего образования. 2 бурсы, 2 училища. То есть они взяли одно училище, разделили их на 2 стадии, и все. Вот, училище. Что у нас настолько тупые дети? А умные, они уезжают в другие города и там потом учатся. Я недавно просмотрел Зеленский, то, что на Украине есть. Когда-то бывший наш коллега, тоже КВНчик. Да. Он сейчас там что сделал? Все его хаяли, а в оконцовке он сделал такую вещь. Он отправляет своих детей, отличников, учиться в Европу. Они там проходят, получается, они едут в Европу, но перед тем, как ехать, они подписывали договор или какую-то бумагу, что после обучения они 5 лет будут учиться работать. Да, здесь. То есть, у нас почему дети никуда не ездят? Я понять не могу. Вот у нас с города сколько талантливых детей, умных, талантливых, реально, которые занимают где-то какие-то места. Потом смотришь через 5 лет, он в Питере или где-нибудь, не знаю, в Осетии или где-нибудь. Неужели в городе нету для этого места? Почему нету высших образований? Я вообще понять не могу. Ладно, высшее образование, это один вопрос. Второй вопрос, конкретно молодежи делать вообще нечего. Вот я вчера выехал в город где-то часов 10-11. Там пиво пьют, там 16 лет пиво пьют, там что-то кричат, матерятся, там ругаются. Я понимаю, все когда-то были молодыми, не без этого. Просто, что делать детям? Вот вы идете в депутаты, да, от нашего округа, не только же дорога, правильно, в вашем каком-то плане есть. Может, в этом плане тоже что-то будете делать? Вообще, оба вопроса, я бы сказал, очень концептуальные. Отвечать на них можно очень долго, потому что вопрос об образовании, он безусловно связан скорее
качеством жизни и даже с перспективами, ну, по большому счету у молодежи, почему люди переезжают в Питер? Потому что там есть Ну, там возможности, больше, да, там больше. есть будущее. Я бы сказал так, что в Питере есть будущее. Человек переезжает в большой город, там у него есть первое, это возможность трудоустроиться на высокую зарплату. Во-вторых, возможность найти себе применение. То есть он переехал туда, он отучился, он хочет, он пойдет там по специальности. Если нет, в процессе обучения он пойдет, не знаю, там, играть какой-то самодеятельный. То есть, Ну да, нет развития в городе. Да, мне кажется, у горячего ключа проблема прежде всего. Это непонятное будущее, куда идет город. Мы идем в том, чтобы стать, не знаю, городом-курортом, удобным для пенсионеров, но тогда, понятно, в таком городе для молодежи нет места. Да, потому и тогда, что, получается, дети наши уезжают там 18-19 да, лет. молодежь будет уезжать, а здесь будут приезжать пенсионеры, но у пенсионеров, у них, как правило, северные пенсии, и у них, соответственно, нету необходимости создавать высокооплачиваемые рабочие места, потому что они получают деньги откуда-то оттуда. Ну да. Вот, и молодежь вымывается, город стареет, и, соответственно, какой-то Но вот по такой факту упадок. зарплаты же остаются теми же самыми. Грубо говоря, средняя зарплата в городе для... Вот давайте просто вот, хронометраж. Вот он родился, он пошел в садик, он пошел в школу закончил. С города уезжать не хочет человек, по каким-то своим причинам. Он поступает в бурсу, в училище, он в училище отучился, все. После училища его никуда, в принципе, на нормальную работу, на высокооплачиваемую не берут. Теперь, значит, он идет на работу, там, на хорошей работе ему говорят опыт работы, а ему 18 лет по факту, и, опыта у него, естественно, нету. А там, где, опыт не нужен, там зарплата, 15, 16. Ну, смотри, Теперь ему семью строить. Да, смотри, я думаю, что надо начинать с того, что для города горячий ключ должно быть сформулировано Цель. будущее. Да, К чему мы идем? Да, Куда цель? мы развиваемся? Если мы развиваем направление исключительно города-курорта, что мне казалось бы однобоко, все-таки нужно шире смотреть, тогда, соответственно, должны быть активны, видны стройки новых здравниц, какие-то там, не знаю, рекреационные заведения. У нас когда последний раз было построено? Оно вон, хрен пойми когда. Нет, слушай, смотри, не только санаторий надо строить. Надо, в принципе, развивать курортную сферу. То есть должны быть какие-то там бассейны с минеральной водой, какие-нибудь там туристические маршруты. Короче, все то, ради чего люди будут, допустим, из того же Краснодара приезжать сюда, тратить здесь свои деньги. И, соответственно, и на этих объектах должно быть большое количество рабочих мест, подчеркиваю, с зарплатами не ниже краснодарских, а то и выше, потому что мы, по сути, живем в городе, который по уровню затрат выше, чем Краснодар. Ну, конечно. Потому что все-таки у нас инфраструктура не так развита, она дороже. Хочешь что-то купить, выбрать из многого, тебе нужно ехать в Краснодар. Да, но при этом в городе зарплаты ниже, чем в Краснодаре, причем существенно. Вот, соответственно, тут даже если по жилью, вот я недавно смотрел, даже у нас жилье здесь стоит, снимать будем, аренду говорить, да, здесь, за 10 ты найдешь, значит, без мебели, там, просто в старом фонде каком-нибудь, за 10. В Краснодаре за 7 тысяч можно спокойно найти там 40-42 квадрата и живи. Но почему? Вот это главная строительная компания. Я ничего против не имею. Они быстро строят дома. Я сам наблюдал, когда они за 3 месяца дом построили. Но сам факт в том, что очень дорогие квартиры. Очень дорогие квартиры. У них там, чуть ли не 50 тысяч квадратов. И все. Вот, кстати, здесь тоже интересный такой момент. Вот вы как, человек, который в Европе... Хочешь, чтобы мы уехали с темы, что делать молодежь? Давай коротко отвечу. Давайте. Коротко отвечу. В принципе, твой дядя Давид вчера правильно сказал, как мы с ним в прошлом коллеге, я тоже преподаватель КОПГУ, и могу сказать, что чтобы сюда пришел не абы какой вуз, а пришел сюда университет, который бы давал качественное образование, диплом, который бы ценился,
Для этого нужно, чтобы в этом городе, в Горячем Ключе, было достаточное количество студентов, либо, что скорее всего для Горячего Ключа, чтобы в этот город захотели приехать студенты из других городов. Условно, пример. В Горячем Ключе, если появляется хороший филиал, ну, допустим, давайте пофантазируем, Питерского госуниверситета, с отличным уровнем естественно-научного образования, с прекрасным юридическим образованием. И пару преподавателей бы желательно оттуда. Вот смотри, вот о чем я говорю, смотри. Чтобы появился вот филиал такого хорошего вуза, мы здесь в городе в начале должны создать условия, чтобы сюда приятно было. Ну, конечно. Люди из Питера, я пожил одно время в Питере, с удовольствием бы переехали в Горячий Ключ, потому что здесь мягче климат, ну, да. больше южных фруктов и вообще продуктов более качественных и менее суетной образ жизни. То есть как раз у них там благоприятствующий к тому, чтобы заниматься наукой, учить. То есть вот такой вот классический университетский городок. Но у нас нету, возвращаясь к вопросу, у нас нет качественного интернета в каждый дом, оптической линии связи, соответственно, чтобы... А какой тут буквально год назад только оптоволокно начали вести? Ну, смотри, то есть в Питере ты приходишь в любой дом, да, и там уже у тебя 5, 6, 7, 8 операторов связи, которые дают подключение по оптике. Это отдельный разговор. Здесь эти монополистами стали. Да, допустим, здесь хотя бы Ростелеком или еще кто-то, Мегафон, Транстелеком, еще кто-нибудь сделал бы одно-два, но чтобы можно было выбрать, чтобы не было исключительной монополии, одно-два подключения. То есть должен быть качественный интернет. Для преподавателя это важно, потому что он работает через интернет. Второе, должны быть качественные дороги, потому что преподаватель в наших горках, Питер на плоскости лежит, ты идешь по плоскости. Если там даже лежит снег, ты все равно идешь. У нас, если снег выпадает, его никто не убирает, потому что зачем? Это же юг, все само собой стает. И ты начинаешь скользить по этому делу вниз с горки, вверх с горки и так далее. Ну, зато детство вспоминаешь. Прекрасно. Если что, на попу упадешь, очень вспомнится. То есть, чтобы завершить ответ, нужна вначале качественная инфраструктура студенческого городка, чтобы сюда приезжали студенты с окружающих городов, чтобы, допустим, не в Сочи человек ехал, не в Краснодар, приехал сюда, из Апшеронска, из Хадыжей, из Геленджика люди приезжали в наш город, где было бы комфортно жить, и прежде всего комфортно жить преподавателям. Потому что приезжает... мы не хотим просто купить диплом, мы хотим получить реальные знания и диплом, который бы котировался. Для этого здесь должны быть качественные преподаватели. Хорошо, тогда по словам администрации про наш город вообще забыли, потому что на дороги деньги не выделяются, на инфраструктуру деньги не выделяются. Если играть, с их слов, на инфраструктуру деньги не выделяются, на образование деньги не выделяются, ни на что не выделяются. А по факту я очень в этом сомневаюсь. Мы находимся 40 километров от Краснодара и 40 километров от моря. Город окружен с 3 сторон горами, скажем так, сопками. Здесь чистейший воздух, сюда приезжают много людей. Но те, кто сюда приезжают отдыхать, вот я даже много знаю примеров, которые приезжают в Горячий Ключ, а потом едут на море. Здесь снимают квартиры, а едут туда. Потому что здесь реально круто, здесь спокойно, тихое место и так далее, где-то в частных зонах. Но если отталкиваться от всего этого, деньги на дороге не выделяются, по первому, по нашему вопросу. Кто не выделяет на дороге? Край не выделяет деньги? Вот конкретно говорю, это если от слов, отталкиваться от администрации, получать дороги ж не делают. Не делают. Слушай, они тебе скажут, что понятно. Они в прошлом году сделали 3 километра асфальтовых дорог, в этом году они обещают сделать 6 где они это километров. положили? Там, где был асфальт, они кладут асфальт. Это другой вопрос. Да. Недавно, я смотрел видео, тоже в Инстаграме было. Они снимают, ночью, фиксировали съемку, надо порыться, поискать. Они снимают, верхний слой асфальта, и кладут новый слой. Мы сделали 3 километра дорог. Да я сейчас выйду возьму телефон, в сторис запилю. Тут вообще, сейчас, ехал я, просто подняться не мог. Потому что вот так, не могу ничего понять.
Ну, короче, ладно. Ну, это мы можем до без конца Да, говорить. здесь получается про что? Про то, что на дороге с их слов деньги не выделяются. Ну, в данном образе. Надо проекты сделать. Проекты, вы сейчас сказали, там 1,5 миллиона одни говорят. Ну, одни подрядчики 1,5 миллиона говорят. Вторые говорят 3,5. Тоже непонятно. Под образование они готовы выделить помещение под этот, ну под какое-нибудь высшее образование, но заинтересовать народ чем? Заинтересовать инфраструктурой. А как ты будешь заинтересовать инфраструктурой, если у тебя эти, большие, короче, чуть-чуть монополисты есть везде. Даже если пойти к этому Ростелекому. Вот вы правильно говорите, в больших городах там, 2-3 как минимум организации, да, ты можешь сам выбрать. Здесь, извините за выражение, ты платишь буквально, 600 рублей ты отдаешь за интернет, получаешь скорость 5-6 мегабайт. Когда им звонишь, в Ростелеком, они говорят, вы же сами выбрали такой тариф. А у меня альтернативы нет. Потому что у нас на горе там МТС плохо ловит, там, к примеру, интернет, тот. И в городе не так. Оптоволокно, отдельная тема. Оптоволокно смотрю, сняли сестре квартиру. Оптоволокно там, хорошо, подключили оптоволокно, скорость же такая же, как в Ростелекоме. Либо она вообще там не подключена, но просто говорят, что оно там есть. Либо, то есть об этом можно говорить бесконечно. И я у меня лично по молодежи вопрос, реально им некуда пойти. Понятно, что привлекать высшее образование в город хотел, но им некуда идти. Вот сейчас, Альбина, Марьяна, кстати, журналистка, Марьяна, привет. Сейчас смотрю, что им делать? Ну хорошо, смотри, я, конечно, мне было бы глупо говорить, что я хорошо понимаю текущие проблемы молодежи, но я тоже был молодым. В 90-е годы я каждую неделю ходил на дискотеку «Квадро». Всем привет, кто помнит эту дискотеку. С удовольствием там танцевал. В Горячем? Не, в Краснодаре было. Да, на Орджоникидзе и Красноармейской была первая дискотека. Одна ее, из первых. Ее там закрыли. стоит, по-моему, что-то. Просто ее закрыли. Да? Да, в общем, не суть. Весело, да, было? Не то слово было весело. Но дело в том, что туда ходили студенты, хотя были и другие дискотеки, по-моему, в Интуристе была дискотека. Но она была похуже для людей постарше. Суть в том, что мы считали, что для нас туда сходить, круто, весело. Я помню, что в «Горячем ключе» в то время была, кажется, «Нирвана» называлась дискотека. «Нирвана» или это клуб, был как это ночной клуб, ночной клуб. У нас на Колосе были дискотеки. Да. Сейчас нет, мне так кажется, потому что, во-первых, не поддерживается частная инициатива. Я уверен, что раз нету конкуренции, то люди бы с удовольствием открыли бы новую дискотеку, и хотя бы, скажем так, с мая по октябрь месяц, когда приезжают отдыхающие, когда хорошая погода, где-нибудь там на открытом воздухе или, как летнего кинотеатра. Да. Но проблема в том, что я так думаю, что администрация сама должна захотеть простимулировать частного предпринимателя, открыть эту дискотеку. Все-таки одно дело это Краснодар, где огромное количество молодежи и много студентов, и там, соответственно, можно на коммерческой основе это все сделать. В Краснодаре люди на этом и зарабатывают. Да, они там но в «Горячем клубы. ключе» здесь это нужно делать. И в «Родине». Да, Родина у нас была, был кинотеатр такой. Да, который сгорел. Да. И вот там тоже был. Еще там но суть в том, что я... В Майдане, в Родине. Что я хочу сказать, что администрация должна не заниматься показушными мероприятиями, которые реально мало кому интересны, хотя они там громкие лозунги и все такое, а нужно сделать, оказать помощь. Так скажем, 50 на 50, так называемая концессия. То есть предоставьте помещение, допустим, на 5 лет с минимальной арендой, с такими условиями, чтобы там было интересно это все развивать. Сделайте там обеспечение безопасности, чтобы люди могли туда приходить, не боясь того, что их выйдут, они там за углом их побьют. То есть это должно быть хорошо оборудованное помещение, безопасное, чтобы туда действительно могли приходить молодежь там, от 14 до
74 и Ну да. не бояться, что с ними что-то произойдет. Ну, раньше То же самое, понимаешь, куча помещений пустует Да. в разных торговых центрах. Не буду показывать пальцами, но в центре, скажем так. Ну, привет, привет. Сделайте там тематические кинопоказы. Да Сделайте... нет, какие, вот, ну, они в Колосе проводили. Я имею в виду это. тематические. Ну, понятно. Ну, допустим, я любитель всяких фильмов, ну, таких, с мистикой, со всеми делами, типа... Сделайте кинотеатр, почему не привлекут инвестора? Мы в тот раз сделали проект, ну так, чисто, как, ну, на бумаге, накидали. Вот берут кинотеатр, мы его даже отдавали, по-моему, одному из чиновников города. Ну, берут помещение, туда ставят этот, проектор, ну, как проектор там, как это правильно говорится там. Ну, короче, кинотеатр там ставит, он окупается. Ну, не прям в этот же год, но он окупается. И людям хоть есть куда идти по факту. У нас сейчас некуда в городе, людям, молодежи идти. Даже вот если парень с девушкой познакомился, куда он с ней идет? На озеро идет, там вот эти поприезжают на четырке, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, он с ней не пообщается, ничего по домам. Либо пойдет, максимум пиво купит, посидит, и все. Развлечений в городе нет. Ну и смотри, по поводу развлечений, для меня удивительно, опять же, как человек, который какое-то время пожил в Питере, удивительно, что до сих пор не решен вопрос с бассейном. Опять же, на частной инициативе это невозможно решить. Простой пример. Я жил в достаточно спальном районе Питера, в трудовом районе, скажем так, не в элитном. И там было на расстоянии 3 кварталов 3 бассейна. Не, ну у нас же есть бассейны вроде. Не, но я говорю про бассейны, которые вот очень большие, куда заходит любой человек без всяких проблем. То есть, допустим, рядом со мной была там на расстоянии квартала школа, и вот школа функционировала как школа, но вечером на коммерческой основе ты мог прийти и поплавать в этом бассейне. У нас, по-моему, это сейчас не реклама, у нас на Фортуне, вот Фортуна база отдыха, у них там есть и довольно-таки недорого. У них там, короче, с утра, с 10 утра и до 12 часов или до 11 часов ночи, короче, 400 рублей отдаешь, и весь день ты там плаваешь. Ну, а теперь скажи, насколько для зарплат горячего ключа 400 рублей, опять же, к вопросу... Но опять же, это день. То есть, ты можешь домой поехать, уехать, тебе браслет цепляют. Все равно для горячего ключа, если мы говорим о ребенке и, допустим, о родителе, то уже 800 рублей, это уже чувствительная сумма, потому что у нас не такие высокие здесь зарплаты в горячем ключе. Если администрация не поможет частному предпринимателю открыть, пускай коммерческий, но с помощью государства бассейн, опять же, на бассейн необходимы затраты. Воду закачать, она тоже денег стоит. Обеспечение безопасности, обеспечение подъезда, очистка и так далее. И главное, что это должно быть в нескольких местах, чтобы была конкуренция, чтобы цена для жителя города, для гостей города была приемлемая, чтобы действительно человек вечером вместо того, чтобы надуваться неизвестно каким пивом, имел возможность пойти поплавать в бассейне по цене той же баклажки пива. Согласен, но опять же тогда мы упираемся, в администрацию. В принципе, в любой вопрос, который мы сегодня 4-5 Смотри, мы упираемся, потому что в городе мало людей живет, чтобы чисто на коммерческой основе делать. То есть, когда ты открываешь какой-то проект в том же Краснодаре, у тебя больше 1 миллиона жителей, и ты можешь это окупить. Да. Ты когда открываешь такой проект в горячем ключе, у тебя меньше 100 тысяч жителей, плюс этот вопрос сезонности, плюс-минус людей колебается. И, соответственно, здесь без помощи администрации ты этот проект будешь окупать миллиард лет. И, соответственно, любой предприниматель, который открывает бизнес ради заработка денег, думает, что я буду делать? Большой бассейн, где куча людей, но там же и рабочие места, кстати говоря. Или он скажет, нет, я лучше не буду этим заниматься, я сделаю что-нибудь такое, что у меня будет 3 человека работать, я буду платить им минимальную зарплату, или даже пускай хорошую зарплату, но их будет мало, а значит мало будет налогов. Почему нам нужно создавать рабочие места в горячем ключе? Потому что ты платишь... Вот, понимаешь, замкнутый круг, ты говоришь. Проблема с бюджетом. Когда у тебя работает мало людей, они получают мало доходов, потому что у них низкие зарплаты, они с этих низких зарплат и еще частично в конверт платят мало налогов,
Значит, в бюджете города нету Да. денег на то, чтобы делать инфраструктуру. Но опять И же, плюс все, еще вот он долги, замкнут. которые Да. вот долги. Ну, хорошо, это я понял. Замкнутый круг. Согласен. Его надо разрывать. Когда люди будут здесь зарабатывать, хотя бы, еще раз говорю, минимальная цель по уровню Краснодара, чтобы люди перестали туда уезжать. Чтобы занимать по уровню зарабатывать по уровню Краснодара, надо заинтересовать местных чиновников, чтобы они вкладывали и работать совместно с чтобы хоть какие-то зарплаты. Ну вот человек идет с 8 утра и до 8 вечера работает за 15 тысяч. Потом у него официальная работа за 15 тысяч. Потом ему еще 13% налогов списывают, у него получается там сколько, 13 100, 13 300. Он остается вот с такими шарами, и за эти 13 300, если он приезжий человек, ему надо квартиру снять, ему надо что-то покушать, ну и что-нибудь одеть. Не могу с тобой согласиться, чиновники не должны нам позволять зарабатывать больше или меньше. Мы от них должны потребовать, чтобы они обеспечили для предпринимателей. Ты, допустим, захотел открыть дискотеку, и приходишь к депутату и говоришь, я хочу помещение, я хочу площадку, чтобы сделать дискотеку. А, соответственно, депутат идет к администрации, те говорят, да, в наших планах... А депутат решает это вообще? Нет, но депутат может выступить он как проводником. связующий, Да, связующее звено, более того, не просто связующее, а требующее звено. Они, депутаты, формируют политику, как должен развиваться город. Не просто сидеть и смотреть, что им предлагает администрация, а взаимодействовать с гражданами и говорит, окей, молодежи нужно где проводить время. Вместо употребления алкоголя и наркотиков им надо где-то заниматься спортом, заниматься самообразованием, еще чем-то. Да, я согласен. И мы, как, я имею в виду, граждане, приходим к депутату, формируем наши пожелания, а они заставляют администрацию для предпринимателей создать благоприятные условия. Почему мы не должны говорить, что администрация это все делает? Потому что администрация сделает коррупционно емкий какой-нибудь там один проект, один бассейн, остальные бассейны будет душить. Ну, я предполагаю, так, да. И, соответственно, в этом бассейне он будет шикарный, красивый, с минеральной водой, с пузыриками. Но цена за билет там будет 500 рублей за 3 часа. И никто туда не пойдет. Зато администрация поставит галочку, что она сделала. С другой стороны, если они дадут предпринимателям возможность сделать 5 бассейнов, то цена по-любому в каждом бассейне будет варьироваться, условно говоря, от 150 до 800 рублей, и каждый выберет то, что ему будет по деньгам и что будет подходить. Ну, вот я согласен. Я за конкуренцию. Я согласен, да, конкуренция должна быть везде. Я согласен. Но опять же, есть такой момент с молодежной политикой. Вот мы сейчас про молодежь разговаривали, да, там. Вот молодежная политика. Я помню то время, когда я был чуть помоложе, когда играли в этот... Ты и так чуть помоложе. Чуть много помоложе меня. Да. Вот когда был чуть-чуть помоложе еще, чем сейчас есть, мы играли в КВН. У нас были полные залы, у нас все было набито, на нас люди смотрели, были бесплатные входы. Они и сейчас бесплатные, и сейчас к нам не приглашали никаких редакторов, авторов, никого у нас не было. Мы сами что-то ночью там, днем, ночью там. Сейчас этого нету, молодежь не заинтересована. Мы как-то между школами там что-то как-то. Мы даже с моим другом потом по этой стезе пошли там, с кем в команде играть. То есть у нас была какая-то цель. Но у 90%, я знаю просто тех, с кем я играл, была цель свалить с этого города за счет этого КВН. Вот и сейчас, когда вот я вижу молодых ребят, которые играют в КВН, я с ними разговариваю, я говорю, давайте я вам помогу, говорю, я вам покажу, что в горячем тоже можно развиваться. И когда ты к человеку приходишь, там, к молодому, там, 18-19, ты ему говоришь, тормози, говорю, здесь тоже можно, давай вместе это что-нибудь сделаем, я тебе помогу, там, в какой сфере ты развиваешься, там, в сфере юмора, да, помогу тебе, в сфере, там, еще, там, съемки, режиссер, там, автор, что-нибудь, в той сфере, в которой я знаком, я помогу. Он говорит, зачем? Я сейчас поступлю на куда-нибудь и там останусь. Поэтому, в принципе, я все понял, для меня понятно, все ваши ответы понятны. Я надеюсь, что все-таки пройдешь туда, депутаты, чтобы была хоть с кем-то обратная связь. Потому что в том году, в этом даже году, вот сейчас даже на камеру, в этом году пытался взять у Александра Николаевича интервью, не дали. Зарубили полностью, вообще зарубили. Сказали, то ему формат не подходит, то, там... И это даже не он говорил, это говорила его пресс-служба. Вот.
Ну, типа, нет, не надо, вы начнете задавать провокационные вопросы. Провокационные вопросы, где деньги? Ну, возможно, они думали так. Но я с ними согласовал все вопросы, я говорю, другого не дам. Хотите, даже вы монтируйте, мне еще легче. Нет, не дали. Теперь, значит, с депутатами берешь интервью. Те, с кем я брал интервью, потом на них власть сагрилась, потом их, ну, слово такое модное, ну, типа, обиделась. Вот. И, короче, они вообще с партии повыходили. И те депутаты, которые пытаются как-то давать обратную связь, ну, общаться, да, с молодежью, по факту газеты же сейчас никто не читает. Нет, нет. Дай бог, чтобы социальные сети читали. Да, да. Ну, Газеты же сейчас не читают. Ну да, их печатают, вот нашу «Горячий ключ», потому что это является муниципалкой. Угу. Ее печатают, да, ее там покупают, там носят. Ну, я нет-нет читаю, когда приносят в почтовый ящик, ну, взял там, нет-нет, прочитал. Но их же не читают, все идет через соцсети. И уже даже и телевизор загинается, грубо говоря. Вот сейчас интернет выходит на первое место. Вот позволь, я как специалист именно в информационных технологиях соглашусь с твоей мыслью о том, что мне кажется, город должен сосредоточиться, он должен создавать условия для частной инициативы. В нашем городе очень много успешных людей с опытом, которые уже сюда приехали как состоявшиеся люди, которые заработали где-то, которые полны инициативы, которые хотят многое делать, потому что они приехали сюда из-за хорошего климата, из-за хорошей экологии, которую пытаются сейчас некоторые товарищи испортить. И эти люди готовы вкладывать свои силы, время в развитие горячего ключа. Плюс у нас есть молодежь, которая хочет создать для себя комфортную среду обитания, такую же хорошую, как в Краснодаре. Плюс, естественно, это их родная земля. Так вот, в моем понимании, депутат должен заставить администрацию, хочет она этого или не хочет, заставить администрацию обеспечить гражданам горячего ключа реализацию ее инициативы этих граждан. То есть, если у тебя есть мысль, что ты хочешь сделать, как ты сказал, учебный центр журналистики, если у кого-то есть инициатива сделать, соответственно, дискотеку, у кого-то есть еще какие-то инициативы, задача администрации, но если это поддержки этой инициативы. Если это не рубят. Слушай, подожди, извини, что значит рубят? Как они могут рубить? По сути, в моем понимании, администрация это некая, обслуживающая компания, которая мы, граждане, дали функцию создать для нас комфортную жизнь. Если они нам это не дают делать, соответственно, значит, должна быть другая администрация. А депутаты это те люди, которые как раз влияют на принятие решений, избирают главу, и более того, они 5 лет работают и каждый день должны заниматься тем, чтобы заставлять администрацию делать то, что гражданам нужно, а не то, что администрация замкнула в себе, как в раковине, а мы где-то там, как море, шумим вокруг, они нас не видят. Да, я полностью согласен с этим. Поэтому я говорю, вот многие проекты, которые мы приносили, то есть там же кстати, сюда приносили к нам в торгово-промышленную палату самый длинный шашлык хотели сделать на озере. Такое. По кругу? Не по кругу. Или поперек, по воде? Не по воде. Кстати, по воде было бы круто. По воде, да. Нет, вот так вот, на прямой, там 302 метра. Хотели сделать большой мангал, пригласить журналистов. Потому что 301 метр был в Японии, и этот рекорд... Что не хватило мяса? Нет, этот рекорд был в книге рекордов Гиннесса, вот это, тавтология такая, в Японии, значит. А 302 не было нигде. У нас была большая площадка, мы сделали там, проект расписали, что под массовое мероприятие, что люди приедут там смотреть, снимать, там, сделать танцы, было бы прикольно, песни, и шашлык. Не дали, сказали, это не тот формат для города. Здесь какой формат для города? А потом, вот сейчас расскажу. А потом в 2019 году в Туапсе сделали 302 метра самый большой шашлык.
у них сказали, что это тот формат для города, типа, ну, лето, море, пляж, такое. А стесняюсь спросить, нам тогда что здесь делать? Если там мясо ассоциируется с морем, мне здесь что сделать? У меня есть идея. Давай сделаем самую большую Чучхелу. Да, Причем мы нанизывать будем да, прямо вот как да, делали лестнице. фестиваль красок в горячем ключе. Мы его, ну, мы приехали с другого города, ну, подсказали, как его сделать. Его сделали. Сделали, всем все понравилось, всем все нравится. Нас, ну, про нас даже не вспомнили потом, что это вообще кто-то что-то. Когда только мы какую-то инициативу проявляли, делали 18 марта, в день выборов президента Российской Федерации, мы делали турнир по футболу. Никому, ни от Единой России, ни от кого. Сами от себя сделали турнир. Нигде в России ничего не проводили, никакие мероприятия. У нас здесь все проводилось. Ну, я к чему это говорю? Делал КВН в горячем ключе. Слушай, прошу тебя простить, мне кажется, мы уже начали напоминать двух бабушек, которые Да сидим ничего страшного. около подъезда и начинаем я просто к чему говорить, раньше было лучше. Не, я просто к чему говорю? К тому, что здесь те идеи, которые приносит молодежь, если она не подкреплена финансовой какой-то подоплекой, эта идея не принимается. По крайней мере, это знаю Ну, я не и... только молодежь. Я, насколько слышал, любые инициативы. Здесь много людей, которые хотят отдавать свои навыки, знания своим соседям. И так мог бы поступать я, насколько мне знаю, вот говорят соседи, что они хотят тоже чему-то учить. Ты говоришь о том, что вот без опыта никого не берут Ну на да, работу. Я мог бы, допустим, рассказывать о своем опыте изучения нескольких языков, ну как да, я сам выучил английский язык, хотя я его там учил и в школе, в университете, как я сейчас самостоятельно учу французский язык. Но для того, чтобы я это делал эффективно и постоянно, и, подчеркиваю, бесплатно, для этого должны быть хоть минимальные условия созданы ну со да. стороны администрации, чтобы можно было, какое-то помещение должно было быть. Я, например, не знаю, что я куда-то могу прийти и свои знания отдать бесплатно своим соседям. Для этого мне нужно их приглашать к себе Согласен. домой, а это не всегда удобно, не всегда. И людям комфортно приходить кому-то в гости, это накладывает обязательства. А в плане решения вопроса, вот, поднятых всех вопросов и по поводу образования качества, и по поводу качества инфраструктуры. Мне кажется, мы должны начать с качества управления, а значит с Мгм. качества кадров. То Да, есть, если будут в руководстве, в депутатском корпусе будут люди с профессиональным образованием, которые в состоянии разобраться с бюджетным процессом, с юридическим оформлением вопросов бюджетирования вообще, развития города, градостроительного плана. Если будут люди, которые обладают багажом знаний именно по управлению, то, соответственно, эти люди повлияют на то, чтобы в администрации, депутатский корпус, я имею в виду, повлияют на то, чтобы в администрации были профессионалы, которые действительно в состоянии создать проектный подход к развитию города. Мы начинаем с проекта, по проекту мы делаем ливневку, я конкретно говорю, ну да, это и правильно. так далее, вот это мы уже говорили. А не то, что мы затыкаем дыры вот этим щебенкой, которая смывает, мы все знаем, что это не то, и тем не менее мы продолжаем Да, так все равно делать. мы это делаем. Да, и все равно делаем. То есть надо делать подход, начинать с кадров и с качества управления. Согласен. Ладно, на этом мы наш... Скучно получилось, да? Да нет, я бы не Заумно. сказал. Заумно, да, ну Заумно. ничего страшного. В следующий раз будем шутить и рассказывать анекдоты, и петь Да. песни, и делать шашлык. О, 302 метра. 302 по кругу. Да. Давайте на этом мы закончим. Я оставлю эфир на сутки. Пишите в комментариях, Пока. что кому понравилось. Мы обязательно придем еще раз в гости к Андрею. С и уже шашлыком. с шашлыком. Мы Да, поговорим. у меня уже уже на слюна другие. потекла. Спасибо Все, всем. давайте, до свидания. М, Да неплохо. Я еще Слишком отредактирую. тяжелый вопрос.